Руслан, ну, Кремін сьогодні зазнав поразку з рахунком 1 2. Ти взагалі грав проти своєї колишньої команди в сьогоднішньому поєдинку. Вийшов і вийшло так, що ти навіть так трошки антигероєм поєдинку став. Що взагалі сталося в тому епізоді, коли арбітр призначив пенальті наприкінці першого тайму? Там нібито грав корпус корпус була, але він владив порушення. тяжело сказати. Там провалились ми, звісно, там обрізка вроді як була в центрі поля. І взагалі на фланге провалились. Там защитника левого не оказалось, пришлось доганять футболіста. До этого где-то я уже наелся, там уже в рывка 4 уже где-то под, под концове нас начали душить чуть-чуть, где-то уже поднаелся. Ну и я понимал, что он меня где-то будет пробрасывать, шатать. Но я его и поймал в этот, как бы, в этот момент. Я поставил как бы спину, он в меня втыкнулся. Поставили пенальти. Не знаю, тяжело прокомментировать этот момент. Поставил пенальти с такой уверенностью не знаю, наверное, в каком-то другом чемпионате вряд ли бы этот пенальти бы поставили. А та другая желтая карта, которую ты отримал, которая призвала до вылучения, там можно было уныкнуть этой желтой карткой? Так там ее вообще и не было. Ну, по эпизоду, я... по игровому, там можно было бы идти без желтой, так разумею. О, нет, можно, дало, можно было дать принять середичку, но я уже там был в такой в позиции, либо играть в мяч, либо, ну, как бы, ну, либо пропустить его во фланг понятно, типа ну, с нападающим я не собирался мерить, мериться, скоростями. Я сыграл все-таки носком в этот мяч первый. Э -э, Сергей Чук, даже, можете подойти и спросить, мы сейчас только что обсуждали этот момент, посмеялись. Он говорит, тебе сейчас не повезло. Он говорит, мяч ты играл, но тебе не повезло. Тоже вторая желтая карточка, первая отвратительная желтая карточка, которой не было. Борьба верховая, не я. Не Дохновский не играет, я получаю желтую карточку уже. Такая у меня в чемпионате уже третья. Ну, не знаю, что делать с этим. Откровенно скажу, это, наверное, судейский фактор. После игры Александр Борисович еще говорил тебе быстро. Да в раздевалке, потому что по пенальти, ну, там, касательно... Что касательно меня, он сказал, ну, поддержал, что это цепочка ошибок. Там, полузащитник обрезался в центре поля, это такая же ошибка, как футболист там не забивает. Просто как у защитника произошла ошибка, ну, вот, что произвело к пенальти. Цепочка ошибок движемся дальше, что я могу сказать. Ничего страшного не произошло. Проиграли, подумаем, разберем. Следующая игра домашняя с Прикарпатьем. Надо выигрывать, брать свои три очка. Ну что ж, тебе. Ты матч с Прикарпатьем пропускаешь, але... но не падайте духом. духом. Я с командой духом буду поддерживать команду. Спасибо.